дружине Геннадия Леонидовича. Это очень страшно на самом деле, когда вам взламывают в 7 часов утра дверь, когда у вас спят дети. И заходит 15 человек с автоматами к вам в дом. Это просто я такого не могла себе представить. И, и да, это не власть, это что-то страшное. Извините, я так волнуюсь. Мы Спасибо большое, что вы пришли поддержать моего супруга Он, он не только политик хороший, он очень прекрасный человек это, это наша общая борьба Наступает холода, а все знают, что с холодами 2004 год, прошлый год Если Влада нас не бережет, зачем мы должны берегти Владу? Правильно, Владимир! правильно, правильно каждую и если Майдан нужен, то он начнется здесь, с Днепропетровска. Слава Украине! А еще я могу сказать, что мы их не боимся. После того, как секторы два раза закладывали под меня фугас и один раз хотели, хотели шмальнуть из гранатомета, мне уже ничего не страшно. Поэтому пусть они боятся нас, мы их не боимся. В першу чергу я прийшов підтримати Геннадія Олеговича, а також просто послухати провідників цієї партії, як нам далі координуватись і до чого нам взагалі готуватися. Я дуже благодарен тим людям, що у нас по улицям Дніпропетровська їздять російські танки. То ви тут більше для того, щоб підтримати Геннадія корбана і укров, чи для того, щоб висловити незгоду з не з тим, що відбувається в цілому, з та так з що коїться знов в нашій країні. Я так розумію, це сезон революції знов у нас настав це мій до речі набор такий мітінговий, який завжди на готові. Я прошу вас, кнаті.